Мне очень понравился этот велопробег. Было сложно, но как бы преодолевая себя, мы добрались сюда. Назад я поеду в машине. Ну что, спасибо церкви Христиане, что дала такую возможность приехать сюда. Ну вот, классно, костер, мясо, красили забор, флаг Украины. Оказывается, кущери разобрали, там еще и забор есть. Вот. Ну а так что, природа нормальная, просто влажность немножко высокая и речка холодная. Вообще лучше, если подъем такой был, чтобы можно было деткам поплавать. Старшим попроще немного. Ну а так весело. Спасибо ребятам, которые помогли, организовали все это, которые финансово вложились, палатками помогли, спальными мешками, которые нас привезли сюда. Вот. Отдельное спасибо Калинычу, который бегает постоянно здесь, все что контролирует, чтобы все было хорошо, потому что очень много маленьких детей. Вот. Ну Спасибо всім ребятам, які їдуть, не жалеют ног крутять і далі. Ну, ну, Хотів би подякувати так сам, ну, пасторам, цим, організаторам нашого табору. Ми не перший рік їздимо ну, в цей край. Кожного року все цікавіше, все краще їздити все парою, все більше людей збирається для цього. Велике дякую тим людям, які нам готують їсти тут, нам допомагають в цьому. Дякующий Богу за то, что на... ну, насбирает всех летел. Так, ну, я тут первый раз на пробеге на этом. А, мне очень понравилось, классно было. А, дорога была сложная, но все было интересно, красивые пейзажи. А, тут мы... Такое видим в первый раз. У нас на родине таких гор нету, речек таких нету, природы такой нету. А, спасибо церкви крестьянин, большое спасибо пастору, спасибо людям, которые это все для нас организовали, сделали очень вкусная кухня. В общем, мне все понравилось, классно. Мне тоже все понравилось, особенно когда мы ехали куда-то и зачем-то.